молвии садов, весной во мгле ночей поет над розою восточный соловей. Но роза, милая, не чувствует, не внемлет, и под влюбленный гимн колеблется и дремлет. Не так ли ты поешь для хладной красоты? Опомнись, о поэт, к чему стремишься ты? Она не слушает, не чувствует поэта. Глядишь, она цветет. Взываешь, нет ответа. Немножеством картин старинных мастеров украсить я желал всегда свою обитель, чтоб суеверно им дивился посетитель, внимая важному суждению знатоков. В простом углу моем, средь медленных трудов, одной картины я желал быть вечный зритель, одной, чтоб на меня с холста, как с облаков, пречистый и наш божественный Спаситель. А нас величием, он с разумом в очах взирали кроткие, во славе и в лучах, одни, без ангелов, под пальмой Сиона. Исполнились мои желания. Творец тебя мне не спаслал, тебя, моя Мадонна. Чистейшие прелести, чистейший образец. Счастлив, кто избран своенравно твоей тоскливой мечтой, при ком любовью млеешь явно, чьи взоры властвуют тобой. Но жалок тот, кто молчаливо, сгорая пламенем любви, потупит голову, ревниво, признание слушает твои. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись, в день уныния смирись, день веселья верь настанет, сердце в будущем живет, настоящее уныло, все мгновенно, все пройдет, что пройдет, то будет мило, что пройдет, то будет мило. Мой голос для тебя и ласковый, и томный, тревожит позднее молчание ночи темной. Близ ложа моего печальная свеча горит, твои стихи, сливаясь и журча, текут, ручьи любви текут, полны тобою. Твои глаза блистают предо мной, мне улыбаются, и звуки слышу я. Мой друг, мой нежный друг, люблю, твоя, твоя. Ты рождена воспламенять воображение поэтов, его тревожить и пленять любезной живостью приветов, восточной странностью лучей, блистанием зеркальных очей и этой ножкой нескромной. Ты рождена для неги томной, для упоения страстей. Скажи, когда певец Лейлы в мечтах небесных рисовал свой неизменный идеал, уж не тебя ли изображал поэт мучительный и милый? Быть может, в дальней стороне, под небом Греции священной, тебя, страдалец вдохновенный, узнал и видел, как во сне. И скрылся образ незабвенный в его сердечной глубине. Быть может, лирою счастливый тебя волшебник искушал? Невольный трепет возникал в твоей груди самолюбивой. И ты, предъяв к его плечу: нет, нет, мой друг, мечты ревнивой питать я пламя не хочу. Мне долго счастье чуждо было, мне ново наслаждаться им. И тайной грустью томим, боюсь, неверно все, что мило. Прощай,
почему душа моя не внемлет? Уж пламя жадное листы твои приемлет. Минуту вспыхнули, пылают, легкий дым виясь теряется с молением моим. Уж перстня вечного утратив впечатление, растопленный суркуч кипит. О, провиденье! Свершилось, темные свернулись листы. На белом пепле их заветные черты белеют. Пепел, милый, отрада бедная в судьбе моей унылой, останься век со мной на горестной груди. Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой, быть другим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой, быть другим. Храни меня, мой талисман, храни меня во дни гонения, во дни раскаяния, волнения. Ты в день печали был мне дан, когда подымет океан вокруг меня валы ревучие, когда грозою грянут тучи. Храни меня, мой талисман, в уединении чуждых стран, на лоне скучного покоя, в тревоге пламенного боя. Храни меня, мой талисман. Священный пламенный обман, души волшебное светило, оно сокрылось, изменило. Храни меня, мой талисман. Пускай же век сердечных ран не растравит воспоминаний. Прощай, надежда, спи, желание. Храни меня, мой талисман. Простишь ли мне ревнивые мечты, моей любви безумное волнение? Ты мне верна. Зачем же любишь ты всегда пугать мое воображение? Окружена поклонников толпой. Зачем для всех казаться хочешь милой? И всех дарит надеждою пустой твой чудный взор, то нежный, то унылый. Мной овладев, мне разум омрачив, уверена в любви моей несчастной. Не видишь ты, когда в толпе их страстной беседы чужд один и молчалив, терзаюсь я досадой одинокой. Ни слова мне, ни взгляда, друг жестокой. Хочу ли бежать с боязнью и мольбой, твои глаза следят за мной. Заводит ли красавица другая двусмысленный со мной разговор? Спокойно ты, веселый твой укор меня мертвит, любви не выражая. Скажи еще, соперник вечный мой, наедине заставь меня с тобой, зачем тебя приветствует лукаво? Что ж он тебе, скажи, какое право имеет он бледнеть и ревновать в нескромный час меж вечера и света, без матери, одна, полуодета, зачем его должна ты принимать? Но я любим, наедине со мною ты так нежна, лобзания твои так пламенны, слова твоей любви так искренно полны твоей душою. Но я любим, тебя я понимаю, мой милый друг, не мучь меня, молю. Не знаешь ты, как сильно я люблю, не знаешь ты, как тяжко я страдаю. Уж вечер,
Люблю ваш сумрак неизвестный и ваши тайные цветы. И вы, поэзии прелестные, благословенные мечты. Вы нас уверили, поэты, что тени легкой толпой от берегов холодной леты слетаются на брег земной и невидимо навещают места, где было все милей, и в сновидениях утешают сердца покинутых друзей. Они, бессмертие вкушая, их поджидают в Элизее, как ждет на пир семья родная своих замедливших гостей. Но, может быть, мечты пустые, быть может, с ризой гробовой все чувства брошу я земные, и чужд мне будет мир земной. Быть может, там, где все блистает нетленной славой и красой, где чистый пламень пожирает несовершенство бытия, минутных жизней впечатлений не сохранит душа моя. Не буду ведать сожалений, тоску любви забуду я. Выхожу один я на дорогу, сквозь туман кремнистый путь блести. Ночь темна, пустыня внемлет Богу, и звезда звездою говорит, и звезда звездою говорит. В небесах торжественно и чудно спит земля в сиянии голубом. Что же мне так больно и так трудно? Жду ли чего? Жалею ли о чем? Жду ли чего? Жалею ли о чем? Уж не жду от жизни ничего я, и не жаль мне прошлого ничуть. Я ищу свободы и покоя, я б хотел забыться и заснуть, я б хотел забыться и заснуть. Выхожу один я на дорогу, сквозь туман кремнистый путь плести. Ночь темна, пустыня внемлет Богу, и звезда звездою говорит, и звезда звездою говорит. Надеждой сладостной младенчески дыша, когда бы верил я, что некогда душа от лени убежав уносит мысли вечные, и память, и любовь пучина бесконечна, клянусь, давно бы я оставил этот мир, я сокрушил бы жизнь уродливый кумир и улетел в страну свободы, наслаждений, в страну, где смерти нет, где нет предрассуждений, где мысль одна плывет в небесной чистоте. Но тщетно предаюсь обманчивой мечте. Мой ум упорствует, надежду презирает, ничтожество меня за гробом ожидает, как ничего, ни мысль, ни первая любовь. Мне страшно, и на жизнь гляжу печален вновь, и долго жить хочу, чтоб долго образ милый таился и пылал в душе моей унылой. Утомленный
освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна. Еду в чистом поле. Колокольчик, динь-динь-динь. Страшно, страшно поневоле средь неведомых равнин. Эй, пошел, ямщик! Нет мочи, конем, парень, тяжело. Вьюга мне слепает молча, все дороги занесло. Хоть убей, следа не видно. Сбились мы, что делать нам? Поле без нас сводит видно, да кружит по сторонам. Посмотри, вон играет, дует, плюет на меня. Вот теперь во враг толкает одичалого коня. Там верстою не бывало, он торчал передо мной. Там сверкнул он искры малые, пропал во тьме густой. Мчатся тучи, вьются тучи. Невидимка луна освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна. Сил нам нет, кружится доля. Колокольчик вдруг умолк. Кони стали. Что там в поле? Кто их знает, пень или волк? Вьюга злится, вьюга плачет, кони чутки храпят. Вон уж он далече скачет, лишь глаза во мгле горят. Кони снова понеслись, а колокольчик динь-динь-динь. Вижу, духи собрались из средь неведомых равнин. Бесконечным, безобразным, мутный месяц и игре закружились безразным, будто листья в ноябре. Сколько их, куда их гонят, что так жалобно поет? Домового ли хоронят, ведьму ль замуж выдает? Мчатся тучи, вьются тучи, невидимкой луна освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна, мчатся бесы, рой за роем, в беспредельной вышине, визгом жалобным и воем, надрывая сердце мне. Как грустно, туманно кругом, тосклив, безотраден мой путь, а прошлое кажется сном, томит наболевшую грудь. Ямщик, не гони лошадей, мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. Ямщик, не гони лошадей. Как жажду средь мрачных равнин измену забыть и любовь, но память мой злой властелин все будет минувшей вновь. Ямщик, не гони лошадей, мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. Ямщик, не гони лошадей. Все было лишь ложь и обман, прощай мечты и покой, а боль не закрывшихся ран останется вечно со мной. Ямщик, не гони лошадей, мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. Ямщик, не гони лошадей. Безумных лет угасшее веселье мне тяжело, как смутное похмелье. Но как вино, печаль минувших дней в моей душе чем старе, тем сильней. Мой путь уныл,
Сулит мне труд и горе, грядущего волнуемое море. Но не хочу, о други, умирать. Я жить хочу, чтоб мыслить и страдать. И ведаю, мне будут наслаждения меж горести и заботы, треволнения. Порой опять гармонией упьюсь, над вымыслом слезами обольюсь, и, может быть, на мой закат печальный блеснет любовь улыбкой прощальной. Дар напрасный, дар случайный. Жизнь, зачем ты мне дана? Или зачем судьбою тайной ты на казнь осуждена? Кто меня враждебной властью из ничтожества возвал? Душу мне наполнил страстью, ум сомнением взволновал. Цели нет передо мною, сердце пусто, празден ум. И томит меня тоскою однозвучный жизни шум. Поэт идет, открыты вежды, но он не видит никого. А между тем за край одежды прохожий дергает его. Скажи, зачем без цели бродишь? Едва достиг ты высоты, и вот уж долу взор не сводишь, и не зайти стремишься ты. На стройный мир ты смотришь мутно, бесплодный жар тебя томит. Предмет ничтожный поминутно тебя тревожит и манит. Стремиться к небу должен гений, обязан истинный поэт для вдохновенных песнопений избрать возвышенный предмет. Зачем крутится ветер во враге, подъемлет лист и пыль несет, когда корабль недвижной влаги его дыхание жадно ждет? Зачем от гор и мимо башен летит орел тяжелый страшен? На чахлый пень спроси его. Зачем арапа своего молодая любит Дездемона, как месяц любит ночи мглу? Затем, что ветру и орлу, и сердцу девы нет закона, таков поэт, как Аквилон, что хочет, то и носит он. Орлу подобно он летает, и не спросясь ни у кого, как Дездемона избирает кумир для сердца своего. Поэт, не дорожи любовью народной, восторженных похвал пройдет минутный шум. Услышишь суд глупца и смех толпы холодной, но ты останься тверд, спокоен и угрюм. Ты царь, живи один, дорогою свободной иди, куда влечет тебя свободный ум, усовершенствуя плоды любимых дум. Не требуя наград за подвиг благородный, а не самом тебе. Ты сам свой высший суд, всех строже оценить умеешь ты свой труд. Ты им доволен, взыскательный художник? Доволен? Так пускай толпа его бранит и плюет на алтарь, где твой огонь горит. И в детской резвости колеблет твой треножник. Духовной жаждою томим, в пустыне мрачной я влачился, и шестикрылый Серафим на перепутье мне явился. Перстами легкими, как сон, моих зениц коснулся он. Отверзлись вещие зеницы, как у испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, и их наполнил шум и звон, и внял я небо содрогание, и горний ангелов полет, и гад морских подводный ход, и дальние лозы прозябания. И он к устам моим приник, и вырвал грешный мой язык, и празднословный, и лукавый, и жаломудрые змеи в уста замершие мои вложил десницею кровавой. И он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, пылающий огнем, по грудь отверстую водвинул. Как труп в пустыне я лежал, и Бога глаз ко мне возвал. Восстань, пророк, и вижьте внемли, исполнись волею моей, и, обходя моря и земли, глаголом жги сердца людей.